Привет, дорогие друзья! Сегодня мы погрузимся в историю человека, чьи первые шаги, улыбки и слезы с младенчества становились достоянием миллионов. Принц Гарри, герцог Сассекский, фигура, чье существование разрывалось между ослепительным блеском наследного величия и глубокой, очень личной человеческой драмой. Генри Чарльз Альберт Дэвид, появившийся на свет 15 сентября 1984 года в Лондоне, с первой минуты жизни был обречен на уникальную судьбу запасного наследника. Рожденный в семье принца Чарльза и сияющей принцессы Дианы, он оказался в тени не только старшего брата Уильяма, на которого были устремлены все чаяния монархии, но и в тени колоссального общественного обожания, окружавшего его мать. Его детство было парадоксом, жизнь за высокими стенами дворцов, но под нескончаемым прицелом телеобъективов. И именно принцесса Диана стала тем светлым лучом, который стремился наполнить эту золоченую клетку простым человеческим теплом. Она, словно тихий бунтарь против устоявшихся протоколов, вывозила сыновей из-под сводов Букингема в мир обычных людей, в шумные парки аттракционов, где пахло ватой и жареным миндалем, в тихие приюты, где учила их ценить не титулы, а искренность и сострадание. Эти уроки милосердия, данные материнской рукой, навсегда отпечатались в душе Гарри, заложив фундамент его будущего характера, отзывчивого, импульсивного, ищущего подлинности. Все рухнуло в 1997 году. В возрасте 12 лет, облаченный в черный пиджак, с лицом, окаменевшим от непосильного горя, Гарри прошел за гробом матери по улицам, заполненным морем цветов и взглядами, полными жалости. Этот мучительный марш под вспышками камер стал не просто публичным прощанием, а глубокой, сокрушительной психологической травмой. Много лет спустя он признается, как учился искусству подавления эмоций, замуровывая боль глубоко внутри, ведь принцам не подобало публично рыдать. Учеба давалась ему не так легко, как Уильяму. Он не стремился быть первым в классе, но зато блистал другим, неподдельной открытостью, заразительным, чуть озорным чувством юмора и невероятной способностью располагать к себе людей. Уже тогда в нем проступали черты народного принца, менее скованного условностями, более эмоционального, разбивающего лед формальности своим прямым, порою дерзким взглядом. Это детство, сотканное из любви матери, всеобщего внимания и страшной утраты, выковало личность, слишком рано познавшую двойственную природу славы, ее ослепительный свет и обжигающую тень.